На хвилях першого музичного країна краси, кохання та гармонії у стосунках знову з вами. Леді Лен та Яженя Власова запросили в гості яскравого шоумена Андрія Джеджулу. Про його погляди на життя та стосунки із представницями прекрасної стації. Ми дізнаємось вже за мить у нашій розмові. Андрій Джеджула. Шоумен радіо і телеведучий. Успішний директор івент-агентства та туристичної фірми. Його хобі розважати та дарувати людям радість перетворилося на цілком серйозну професію. Андрія постійно оточують гарні жінки, але знову одружуватись він не поспішає. Добре утро. Утро добрим не буває, Джейн. Почему? Я не люблю утром просыпаться. Вообще не понимаю, как ты просыпаешься так рано. Какие у тебя красивые розовые запонки. А, я так, обожаю мальчик, запонки. Смысл. У меня разных цветов они есть. Это вот из фетиша мужской. Вот у меня только вот запонки, наверное, а штук, штук с 40. но я их не собираю. А <laughs> говорят, еще лучше, друзья, девушек это бриллианты. А вот еще кто у нас любитель бриллиантов. Кстати, насколько ты а, относишься к девушкам, которые действительно любят прежде всего бриллианты, они. А не, не тебя, например. не, я плохо я отношусь к таким девушкам. Ну, в принципе, сейчас тяжело найти такую девушку, которая бы плохо относилась к бриллиантам. Понимаешь, но ну, лучше, чтобы я все-таки был на первом Слушай, месте. Я вот к ним отношусь очень спокойно. Очень. Вообще практически никак не отношусь. Я сейчас Они начну выкручивать его. Я скажу, хорошая штучка. И все, Прикольно. Ну, да. Какие недостатки у тебя есть и какие тебе недостатки вообще в общем-то, видны в других людях? Я педант. Я педант. Да. Я очень легко нахожу, Это поэтому ужасно. меня очень часто как с тобой при... в одном доме меня, меня очень часто приглашают там, быть всякими критингами. Например, там есть одна программа одном из украинских телевидений, где люди занимаются шопингом, а я критикую, ага. рассказываю. И а ну потом... расскажи, как я одета, кстати. Точно отдельно красит? сти, одета стильно. Тебе, да. во-первых, цвет. У тебя э, светлорусые волосы, коричневые. Я смотрю, бледно-розовый с коричневым, ну прекрасно. Я да, на, на мой взгляд весь цвет полностью гармонирует. Мне нравится твой маникюр, свеже сделанный я вижу. Вчера. А, да, такой легкий френчик бледно-розового цвета, который в общем сходится коричневый, бледно-розовый. Два цвета, которые есть на тебе, и цвет помады, все здорово. Слушай, ты умеешь, я Ничего ты ли классно. лишнего, у тебя нет ничего лишнего. Боже слава Богу, что я я... есть. В металлике все, если нет золотого, я все это вижу. Хм. Боже, да, да, да такой мелочь. Даже бежевый микрофон тебе подходит. Хорошо. Есть, ну, вот э, во мне есть такое маленькое языка я я это, это все, Я люблю, как, когда все дома? на полочках. Ну, у меня нет бардака, скажем так. Я не люблю. Хорошо, ну, если ты вдруг. Ты же спрашиваешь, оденет. у меня не негативные стороны. Я не это разбрасываю свои вот Вдруг вещи, оде я... твоя девушка, вдруг не туда положит что-то. Ты что скажешь, милое положено место? Нет, я не скажу. Но когда это произойдет на десятый раз там, или на какой-то, когда я уже попросил ее не делать это, вот то есть, тогда я начну волноваться. Это правда. Это единственный недостаток. Ну, один из недостатков, да. Я люблю подкалывать людей, считаешь, что... Я заметила, когда да, ты да, меня да, всю. Да, да, вот я, да. могу человека... как я могу ты поставить можешь... человека в неловкое положение. Начнет краснеть иногда. Мало девушек любят, когда ее молодой человек публичный. И на него обращают внимание другие женщины То есть мало кому это нравится Когда там излишнее mm -hmm. какое-то внимание yeah. Это я знаю просто в общении женщины Они понимают, зачем мне мужчина, которого там хотят другие женщины Ну это я дословно передаю А есть наоборот, которые Кому-то это нравится, но это в принципе недостаток Публичные люди это недостаток Скажем, что ты с этим собираешься я делать? Я ничего не собираюсь с этим делать, с этим просто нужно смириться. Твои как, девушки. Как, как, да, как, как и я собираюсь смириться, там, если вдруг что-то тоже что-то не типа, подойдет. Но мне нечем смириться, понимаешь, что она у меня прекрасно готовит кушать, она красотка, на Брюнетка? Брюнетка. А ты все-таки да. брюнет. Ты брюнет понимаешь, да? вот, вот, и сейчас хотел бы вот эту тему затронуть. По Фрейду. Нормальная история. Во-первых, у меня в моей жизни в серьезных отношениях были. И с блондинкой, а и с брюнеткой, и с голубоглазыми. То есть, ну, какая разница я а русые были? Рус. Был. была девушка рыжая была ну каштановый цвет волос был Но... русая, рыжая. уже маловато для твоих 17 ну, хорошо спасибо тебе евгения и вот сейчас пошла такая тенденция все любят говорить а, если у меня появится девушка с, с темной, а, она похожа на Санту. Ну да. Да-да-да, она же похожа на санту. Если я найду блондинку и, и, или рыжу, все скажут, это для того, чтобы не была похожа на Санту Точно. Он специально это сделал. Точно. Поэтому, люди мои дорогие, я вам еще раз говорю, я исключительно доверяю своему сердцу и своим внутренним качествам. Для меня размер груди, цвет волос, длина волос, там рост, не играет никакого Кстати, вот значения. Кстати, по поводу размера груди. Вообще да, никак. А вот, вот вообще никак вообще. не волнует. Серьезно. Вот форма, ее состояние, все такое. Да, какие-то есть моменты. Как ты относишься к искусственной красоте, когда... Не люблю ничего не Натурально. Да, да. Я все люблю очень естественно. У тебя же все Ну Ты на меня смотришь, как будто бы не все. Почему ты посмотрел на мои губы, как и вся страна, которая говорит, у меня что-то с губами? Да, вот я смотрю губы. Я сберу. дашь потрогать губу? Да нам. Ну, давай. Ну, не знаю. А ты что, трогал губы не настоящие, да? Да. Ну как они? Ну они тверже. Ну так вот тоже. Не форма другая. Нет, у тебя настоящий На самом деле, единственный секрет. Знаешь, темный контурный карандаш. Контур, я вижу, я хотел сказать, как раз как-то накрасила губы. Контурный карандаш. Ты знаешь, я когда читаю про себя вот эти все интересные истории, ну просто Нет, я хочу заявить перед всей я большой специалист в чем-то естественном и неестественном. Поскольку я люблю естественное, я четко различаю. У нее настоящие губы. Разгрузьте, тебе сразу уже трогать не надо, она настоящая. Ну ладно, ладно, хорошо. Твоя семейная ситуация. Э, я прошу тебя: либо развенчай, либо подтверди какие-то там вот скоки, которые вот э, вокруг тебя постепенно собираются, вокруг твоей ну, бывшей супруги. Ну, во-первых, начнем с того, что у меня нет и не было супруги, то есть мы жили гражданским браком. Да Это ваш... раз, да? мы ни разу не расписаны. Ну, делаем... мама твоего ребенка, правильно? Да, мама моего ребенка. Два с половиной я очень признателен за то, что у меня есть такой прекрасный сын. Но у нас сейчас есть очень проблема большая в отношении, в воспитании. Ребенка поскольку у меня произошел такой казус некий у меня был день рождения, это самый неудачный день рождения за всю мою историю, потому что я в свой день рождения не смог пообщаться со своим сыном, меня его просто не пустили. То есть я сейчас борюсь, я все лишь хочу это совместное воспитание, 50 на 50, я не хочу никоим образом лишать ее права там материнства, все, у ребенка должен быть и папа, и мама. Абсолютно Но папу верно. лишать в, в праве, при том, такого папу, как я, который до этого времени фактически очень много проводил, времени гораздо больше, которого дома лежит медицинская карточка ребенка, не задается вопрос, ты как мама, знаешь, вот у кого должна быть медицинская карточка, почему она у меня как? Тебе. Странно, нет, я вот понимаю. такого. И я знаю, например, какие там заболевания. Вы задайте вопрос, вы вряд ли услышите, чем более наш ребенок или так далее. Но это уже другой вопрос. Все, что я хочу сейчас, я не хочу ждать хорошего или плохого настроения своей бывшей. Я просто хочу видеть своего ребенка 15 дней, конституционными правами нам это э, разрешено, у нас абсолютно равные права на воспитание ребенка, я хочу их иметь. Была бы другая ситуация, была бы у нас мама-квочка, я бы не выделывался, приходил бы в пятницу, субботу там э, и виделся с ребенком, понимаешь? Ну, в ситуации, где есть просто нянечки и есть мог бы быть живой папа, то я выбираю живой папа. И я в, в интересах своего же ребенка и стараюсь. И у нас сейчас э, судебного плана разбирательства. У нас сейчас заявление, у нас... Слушай, Слушай. Милиция и все такое. Я только тебе, знаешь, хочу пожелать, вот в этом сейчас в таком бою, да, к сожалению, ну, вот выстоять достойно вот вам обоим, потому что это сложно, но это очень важно для вашего сына. сейчас у меня есть девушка, мы уже больше полугода живем вместе, серьезные отношения. Я, в принципе, к несерьезным не отношусь, я не могу встречаться. Вот, я такой типаж человека, который, как бы это правильно объяснить, я тебе если, объясню. Если, Визуально ты веселый и как бы да, такой безбашенный, но а я на самом деле очень серьезный. Домашний, то есть я очень четко домашний. отделяю работу и дом. То есть, то есть ты шоумен? Да, на шоу я шоумен, но домой да. я возвращаюсь. Я совсем другой человек. Иногда даже у меня были истории в прошлой моей жизни, когда мне говорили, блин, ты же такой там, веселый там, почему там дома не так, ты отдаешь всю энергетику и энергию свою, а дома ты с другой совсем. Я говорю, я другой, я семейного типа человек, очень... Семейно ориентированный, есть такое mm -hmm. понятие, все в семью. Я не очень люблю отдыхать. В последнее время я ну, как-то вообще пришел к выводу о том, что э, даже вот знаешь, как э, за знакомство, там на сходе рождения, я алкоголь не употребляю. То есть мне не нравится. Ты прям идеал. Ты не понимаешь, да? Наркотики я за свою жизнь ни разу не пробовал этого, могу там ест, кроме скажу по-честному, то есть ну, траву, наверное, все пробовали. да я, я нет. Ну, даже многие, траву многие не. Многие, многие люди. Добрым, там, да, я попробовать там и все. А, Представьте себе, 12 лет работы в ночных клубах, yeah. чего я только не видел. И люди мне каждый раз подходят и говорят: Андрей, под чем ты? Я говорю: я под хорошим настроением вам того же желаю. Ну, вот смотри, ты же наблюдаешь: у тебя растет парень, у меня растет дочь. Ну, ты смотришь сейчас на молодежь, какая она сейчас? Вот девчонки, твоего я поколения, сейчас... и девчонки, да. ну, сегодняшнего поколения. У нас есть одна проблема сейчас у женского пола, и я считаю, это не их проблема. Это проблема нашего социума. В принципе, весь социум он влияет на людей того или иного времени. И всегда будут говорить: да, там вот у нас, ну, наше да, поколение. Было да. здорово. Я не хочу превращаться в этого сноба. Есть очень много хороших но добрых людей, менее. но тем не менее, что происходит сейчас? Единственная моральная сторона, да, очень много хорошего появилось в наше время, вот в теперешнее, нежели в когда, когда я был совсем юным и так далее. Но есть плохие моменты, которые мне кажется вот негативно. У нас сейчас полностью материальный мир, абсолютно стопроцентно материальный мир. И вот, ты посмотри песни там миллион долларов США там, I'm gonna be a billionaire там. Да и так далее. красивые, и, вот все, что, да, и сказочно красивые, с тобой богатые. богатые Да, понимаю твоя же песня красивая, и сказочно богата. То есть. Но у меня там стебудет? Вот может, с одной стороны это хорошо, то есть мы не будем погоди, там... я? Я там шучу как раз над такими девушками. Но это, кстати, мало кто понял. Да, в твоем случае да. Есть но есть конкретно. Э -э Гуччи, Габана, там та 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 -тана, э, девочки, сиськи, попки, э, машины дорогие. Вот о чем должен думать там подрастающий парень? Что, да, это классно, надо быстрее иметь классную машину. Там, тискать девочек, зарабатывать кучу денег, и все. На этом мир закончился. О а том, что есть какие-то проблемы, у людей кому-то можно помочь. Может быть, там лишний раз пойти в церковь, сходить в детский дом, какими-то социальными проектами заняться. Об этом никто уже не думает. Значит, это кому... не проблема, может, ума родителей. А, родители живут в этом социуме, как в конце, в конце концов. Сейчас родители все задумываются над тем, чтобы воспитать свое чадо. Для этого нужно зарабатывать деньги. Они забывают о том, что нужно уделять больше внимания. И он Соответственно, воспитываться по телевидению, по сериалам, программам, да. э, имиджем. Ну так артистов родители включили и, так далее. и пошли себе заниматься своими делами, правильно, телевизор да. там или есть да, очень развитость, очень сильное лицемерие сейчас у девушек, у мужчин. Девушек конкретно, потому что э, если мужчина, он же не смотрит сразу, богатая она или нет. То есть она нравится. Ну не скажи сейчас, нет. такие мужчины пошли. Потому, что смотрят, И, кстати, как сейчас, раз богатая девушка Но или нет. В большинстве случаев мужчина все-таки, э, мы же любим глазами, хочешь, не хочешь. И мужчина все равно должна просто понравиться То есть для, для для нормального мужчины не должно быть важно искать. для, нормального, для да. нормального мужчины не должно быть важно есть у нее деньги нет у нее денег она просто должна ухоженно быть по своему кошельку но любая девушка может позволить себе быть аккуратной чистенькой и так далее и так далее не обязательно иметь дорогие салоны и так далее Используя свою природную да. красоту и плюс ко всему я это ценю всегда да. а многие девушки сейчас начинают смотреть вот какой у тебя мобильный телефон, на какой машине ты приехал, в какой ресторан мы пойдем, что на тебя одето, что он мне подарил, а что это неделя-две прошло, он еще ничего не дарит. Там, вот, вот такой вот разрез. И знаете, потребительская функция очень у многих начинает сейчас быть развита. Они забыли одну вещь: все взаимосвязано. То есть ты должен что-то дать, что-то получить. То есть нельзя все время брать, брать, брать. Все, по ходу, должны. Если девушка красивая, она сейчас априори считает, что ей просто должны. Должны, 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 должны. Девушка какого возраста? Ты сейчас о каком возрасте примерно говоришь? Ты знаешь, мне очень сложно сказать. От 18 до 24, до 23. У них, по крайней мере, это хоть на лице написано. Да, что можно там просчитать ее. От 24 до 30 и выше они могут быть такими, как эти от 18 до 10, но при этом это уже не показывать, понимаешь? Это, они еще, эти, это еще, это еще Да, это умирает, и потом еще непонятно, как раскроется человек. Поэтому очень сложно сейчас что-то сказать. Но я верю в, в и Я ценю очень тех людей, которые готовы ради настоящих отношений там чем-то жертвовать ради любимого человека но есть одна другая проблема понимаете девушки вот сейчас я вам покажу есть например девушка да предположим это девушка да есть мальчик это девочка там 17 лет, приходит, появляется впервые открытые глаза, она все широко верит в любовь, появляется, и вот находится идиот, парень, который, которым она познакомилась, он ее, как называется, поматросил и бросил, и, и все. А, она не поняла, что произошло, я, ведь я его любила, у меня были к нему чувства, а он такая скотина оказался, все дела. Ну все, я буду мстить им всем теперь. Проходит время, она уже стала вот этой матерой, которая уже на мужчин реагирует как на отброс и все дела, и только потребительскую эмоцию, и я ее понимаю, потому что она обожглась. Но приходит теперь светлый юноша, который еще не испорчен. Опять же, сталкиваться с такой уже матерой девочкой. Она его поматросила и бросила, он говорит, черт побери, я верил в любовь. И, э, и все. Опять, и, он, и он становится, превращается обратно в этот замкнутый круг, в этого идиота, yeah. который дальше будет эту 17 или там, 25, какого угодно. Девочку уже убивать эти чувства. И этот замкнутый круг пора остановить. Люди добрые, остановитесь. То есть от того, что вы закрываетесь постоянно от людей, ну, ничего хорошего не произойдет. То есть вы будете просто жить в этом мире. И mm -hmm. я верю в то, что остались настоящие, остались достойные остались э, ну, те, которые могут быть не испорченными. Скажи, у тебя в творческом плане что происходит? А, я сейчас наконец-то добился, достиг своей цели. Я же говорю, 6 лет а очень набожный. Сейчас я расскажу, я очень набожный человек. Я 6 лет хожу каждое воскресенье в церковь и вот всем. Хочу сказать, у меня есть один продюсер. Мне задают вопрос, у тебя есть продюсер? Говорю, у меня тебя есть продюсер? У меня реально есть самый сильный продюсер на планете Земля. Кто, ты сам? Иисус Христос. Я поняла. Вот, поэтому верьте и просите, он обязательно даст. Клянусь вам, даст. Тут все вся моя жизнь – это череда каких-то случайностей для обыкновенного атеиста, а для меня, как для верующего человека, череда закономерностей, которые произошли по воле Божьей. И вот в жизни у меня самая большая мечта, вообще все, что чем я занимаюсь – это все только для того, чтобы сниматься в кино. Как, как это должно произойти, я не знаю. Более того, я тебя удивлю. Так но... Это же произошло. Это произошло. А да. уже? Это не просто произошло. Опять же, мне Боженька всему подводил. 17 лет я работал на радио для того, чтобы научиться говорить. Где-то около 11 лет телевидения для того, чтобы не бояться камеры и правильно смотреться. 6 лет театр для того, чтобы уметь играть как актер и, соответственно, закончил школу актерского мастерства при киностудии Довженко. И где-то лет 12 на сцене. Там Клубы, концертные залы и так, далее, и так далее, для того, чтобы не бояться публики И понимать обратную связь Я пытаюсь посчитать, Понимаешь? сколько тебе лет Нет, это все параллельно происходило Это не плюсовый, а будет 70 И вот совсем недавно Мои друзья, с которыми я сыграл По Жанну Аную «Генерал в юбках Есть такое произведение я сыграл этого Леона ДСНП. Главная роль, а два часа со сцены, фактически, я не скажу, у нас отлично прошла премьера, и вот я думаю, что в осенью уже начнется то ли э, театр драмы, комедии, возможно, возьмет нас как на постоянную площадку. И эти ребята меня тянут с собой на Довженко, говорят, пошли, поздаем наши на кастинги. Мне так неудобно, знаешь, что вот эти ну, кастинги. Ну, особенно это знаешь, очень неприятно. Не, неприятно, особенно когда ты уже чего-то достиг в шоу-бизнесе, да. все дела. И мне четко объяснили, чувак, шоу-бизнес это одно, кино это другое. Это две разные тусовки. То есть тебя э, должны научиться воспринимать не как шоу, из, из шоу-бизнеса, а как актера. Потому что это два разных мира, в которых друг друга люди не очень любят, это правда. И мы приходим на кастинг, сдаем свои анкеты и так далее, портфолио. Ребят не берут. А oh, меня берут gosh. на главную роль на киностудии Довженко. Довженко не снимала лет 15 большого кино. И вот Министерство культуры выделило средства, и Довженко снимает большой полнометражный фильм на пленку. Там у нас камера за миллион долларов. Ну, там все очень красиво. По ощущениям, я был в Лос-Анджелесе, я видел, как съемки происходят, ну, там, реально. То есть у нас ничем не хуже, не отличаться. Конечно, это не Голливуд по условиям и там все остальное. Мы в гораздо скромных условиях. Гораздо-гораздо скромных более условиях. Вот. Но тем не менее коллектив сумасшедший, классный. Сценарист и режиссер у нас Виталий Путрух – это молодой режиссер. Для него это первый фильм, полный метр. Представляешь, как ему было тяжело выбирать меня? Для меня это первая роль в кино, большая. Ну, у меня были там эпизодические небольшие роли. И представляешь, как на, не, не на правильную карту поставишь и все. И... Ну, ничего подожди, не получится. Же... Вот он на меня смотрел, он ты меня кастинг, так выбирал. Ты кастинг проходил. Вот, все, вроде как хорошо, но ты, ты же понимаешь, вот. говорит, есть еще такой маленький, маленький нюанс: на кастинге все хорошо, да. в кадре да, все бывает плохо. То есть он, он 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 всего этого боялся очень сильно, но по факту у нас все прошло удачно. Сейчас мне поют деферамбы, даже Министерство культуры, которые не хотели брать меня. Вы Индовжен, на украинском или на русском? фильм полностью на украинском языке, на украинском? но был. будет дублироваться еще и на русский язык, для того чтобы он мог иметь прокат еще и в СНГ, насколько я понимаю, и когда примерно можно ждать. Январь месяц и... следующего года. Ну, Фильмы не а, Вообще-то планировалось в декабре, но смысла нет, потому что сразу фильм будет старый. Знаешь, как выпуск фильма, будет 13 -го года. Там будет компьютерная графика, наверное. Будет да, графика. Такая компьютерная. Такая, да? Ну, Постпродакшн еще большой, плюс это пленка. Мы не на цифру снимали, это все проявление, там это очень сложно. Но снимали очень четко, в графиках. Я в... безупречная команда, мне было очень приятно. Я тебя слушала, слушала и смотрела на твои губы все это время. И что? Он у тебя не на кого ты губа сучая. Подруга, я тебе Ты Реально? Какая? Ну, жесткая. Я могу с ней делать все, что угодно. Просто любая девушка тебе, которая хочет на такую губку, может позавидовать. Ну, извини, пока ты говорил. Не при чем. Кстати, мне в клубах очень нравится, знаешь, есть такое понятие уточки. Ну да. Нет, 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 нет. Когда девочки подходят к уточке с фотоаппаратом, знаешь, как она делает? Сейчас отката посмотрю. Представь себе, говорят, вас снимай, можно вас снять, и она поворачивается. Так меня, кстати, очень здорово получается. Сам, я, я так клубах, никогда я, не умела. Я, так... я просто Мне... это насмотрелся. Я, я стесняюсь. Но, походу ты можешь сниматься, я так понимаю, и в комедиях, и в глубоких каких-то фильмах. Для меня это был глубокий фильм, это для меня новость. Я в большинстве случаев то даже в театре играю только комедийные роли. И я говорю режиссеру, давайте я что-нибудь там серьезное сыграю. Он говорит, Андрей, вот ты понимаешь, говорит, даже начинающий актер, он может сыграть что-то драматически, а вот сделать так, чтобы весь зал рассмеялся, для этого нужно иметь талант. Поэтому это талант наоборот как раз Я всегда думал наоборот. Я всегда считал, что вот ну, несерьезное, там комедийное, это проще, нежели серьезное. Оказывается, серьезное кино сыграть легче, нежели заставить людей смеяться, вызвать эмоцию смеха гораздо тяжелее, нежели заставить людей плакать. Ты смог бы сыграть э, женщину? Вам или парня, там, который переодевается в женщину Запросто. для каких-то целей. Запросто. Гея, нет... смогу сыграть. Вот, вот, вот я всегда себе думал, задавал себе вопрос, боже, ну только не предлагайте мне этого. Я ведь такой стопроцентный натурал, не который смогу. работал. Ну, если по подурачиться, сыграть, ну, наверное, mm -hmm. да. Будьте это классный фильм какой-то. Ну no, если в комедийном хотя бы Ну, ну вот я, я пару раз видел э, фильмы, где э, два мужчин целуются, они там о сложной судьбе. Не, ну это уже. О, сложно, о сложной очень... судьбинушке геев. Вот mm -hmm. это мне тяжело бы, наверное, mm -hmm. было бы. Если поржать, то есть такое, то вот смешно. Именно посмеяться. Да, поржать, да. Что-нибудь такое поимитировать. Конечно, да. То есть это же Квн, в Квн я играл, сколько я переодевался, и все это нормально абсолютно. Я не вижу ничего страшного. Ты пожелай вот чего-то нам, вот, женщинам, девушкам. Я Хорошего. желаю вам искреннего женского счастья, в которое могло быть вложено все. То есть каждая девушка мечтает найти своего принца. Не обязательно, чтобы этот принц был на лошади. Там он может приехать на ослике, на маленькой черепашке, все что угодно. Вы должны, вы должны, на лодке приплыть. Вы должны помнить о том, что вы можете воспитать своего принца. От вас многое зависит. Если если вы увидели в этом человеке хорошее качество, культивируйте эти хорошие качества, будьте счастливы и воспитывайте в себе, в вашей противоположности этого принца. Пусть он будет до конца ваших дней, дойдет до короля. Поэтому, грубо говоря, из солдатов, генералы. Очень тяжело в наше время найти уже готового человека, который сразу же станет принцем. рано или поздно может превратиться в того, что вы даже не представляете, в самое щадиады и, и так далее, потому что он не зарабатывал эти деньги вместе с вами или эти блага и так далее. Поэтому у него нет такой ответственности ко всему. Я желаю вам быть счастливыми во всех аспектах. Пусть вам повезет в этой жизни. А самое большое везение ⁇ это найти человека которому можно о чем-то поговорить, с которым будет приятно засыпать и просыпаться, которого будешь ждать с работы и, находясь на работе, мечтать вернуться обратно и чувствовать его настоящим тылом и проводить каждую свободную минутку и секунду с этим человеком. Ну вот и все. Это был Андрей тяжело. Боже, боже. Андрей, что ж ты делаешь? Доброе утро. Доброе вам.